Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Підзвичай сумського мера не зміниться. 8 листопада сумська міська територіальна виборча комісія підбила підсумки місцевих виборів та оголосила, що обласним центром другий термін керуватиме Геннадій Мінаєв. Як він це робитиме та з чого починатиме? Про це сьогодні почуємо з перших вуст від очільника сум. Вітаю вас, пане Геннадію. Добрий вечір, уважаємо сумчани. Ну а починати, навіть нада з благодарності нашим громадянам за те, що вони Пришли на выборы, сделали свой выбор. Я искренне благодарен всем сумчанам, которые поддержали меня, поддержали мою политическую силу. И я уверен, что совместной работой, общими усилиями мы будем с каждым днем делать наш город все краше и краше. И я в очередной раз хочу сказать, вот у вас заставка прошла державные приоритеты, да. На самом деле для меня державные приоритеты стоят на втором месте. Для меня важны приоритеты города Сум. Поэтому с приоритетами города Сум мы в первую очередь и должны будем разбираться. Про ці пріоритети ми далі з вами будемо говорити. А я хочу спочатку звернути увагу глядачів, що працюємо ми у прямому ефірі телефон студії 617. 107 Тож телефонуйте, будемо чекати дзвінків. Пане Геннадію, якщо вже ви почали з подяки виборцям, скажіть, будь ласка, понад 65,5 тисяч голосів виборців. Цього досить, аби впевнено почати другий термін, чи все таки розраховували на більше? <рес> ви знаєте, всегда хочеться отримати більшу поддержку, ніж чем... Оно на самом деле есть, я не буду скрывать, и многие об этом знают. На самом деле я получил пятую ступеньку в иерархии месцевых выборов среди областных центров, и поддержка более 60% есть у мэра. Только пяти областных городов, тех, которые были э, мэрами. Это достаточно высокая поддержка, и я еще раз хочу сказать, что э, сумчане поняли. И самое главное, наверное, прониклись э, той э, концепцией э, моей работы, той концепцией развития города, которую я им предлагал. Тепер давайте поговоримо про тих, кого теж обрали 31 жовтня і з ким вам придеться співпрацювати про міську раду 6-го скликання. Скажіть, будь ласка, представники яких політичних сил і в якій кількості будуть представлені в цій раді? Ну, це известно, Вже оприлюднення результатів було. В міську раду пройшли 5 політичних сил, 36 мандатів у партії Батьківщина, 24 у моєї партії «Рідне місто». Дев'ять мандатів у партії регіонів, п'ять у фронт змін і два комуніста. Вот такий політичний спектр нашого Сумського міського совету. У нас є питання від глядача. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Алло. Ми слухаємо доброго вечора. Добрий вечір. Пане Геннадію, це Володимир із Тепличного вас турбує. Ви були у нас перед виборами, і ви твердо пообіцяли, що до нас буде ходити автобус. может еще к Я не услышал, район ты услышал район. Тепличный, тепличный. Тепличный. Обещал, и теперь спрашивают, же уже сейчас выполнять. Ну, вы, наверное, не совсем правильно послушали меня, и жители, которые были на встрече, четко понимали, и я это неоднократно повторял. Решение транспортной проблемы в городе Сумы во времени лежит в проведении транспортного конкурса в октябре-ноябре 2011 года. Давайте повернемось до Ради. Рада ця складається з 76 депутатів з, з огляду на те, як ви сказали, скільки мандатів яка партія вибрала, більшості жодна політична сила не здобула. Скажіть, будь ласка, які можливі конфігурації депутатської більшості? Я би не хотів зараз акцентувати увагу на uh, конфігурації ради, повірте, це вторічно. Uh, Діло в тому, що всі депутати, які йшли uh, в uh, городской совет, в особенности по мажоритарным округам, они представляли свою работу в Раде не э, с какими-то лозунгами и э, с, извините, майданными маханиями флагов, а четкой э, работой на, на благо нашего города. Что я имею в виду? Это решение проблем территорий этих округов, а для меня в целом города Сумы. Поэтому на сегодняшний день я говорю всем представителям политических сил, мне не нужна, равно как и сумчанам, не нужна политика в городском совете. Я неоднократно повторяю и сейчас повторю ту... Главную э, должность, которой меня называет э, почет, э, почестный громадянин Миста Сумы Анатолий Александрович Епифанов. Он мне при каждой встрече называет не господин мэр, не э, товарищ мэр, не миски голова, а привет главный дворник. И это действительно так. Поэтому главному дворнику политика не нужна. Главному дворнику нужно, чтобы э, были отремонтированы дороги, было освещение в районах, во дворах, чтобы были нормальные условия передвижения наших людей по тротуарам, чтобы не текли крыши, чтобы работали лифты. Скажите, от того, какая конфигурация образуется в Раде, зависит это или не зависит? Мне кажется, что все депутаты, которые пришли делать вот перечисленные мне мной вопросы в Раде, должны в первую очередь подумать о наших сумчанах, о том, как им живется и блокироваться по принципу принесения своим избирателям более комфортного проживания в нашем городе, а не скажем так, каких-то политических дивидендов. Мне кажется, что общество уже абсолютно, и я в этом убедился в очередной раз, оно абсолютно далеко от каких-либо политических баталий и разборок встречался 79 раз за 21 день э, с э, жителями города Сумы. Никто мне ни о политике не говорил. Мне говорили о тротуарах, мне говорили о крышах, мне говорили о лифтах, мне говорили об освещении, мне говорили о транспорте, о бродячих собаках, о э, шумящих ресторанах, о фейерверках, которые запускаются ночью возле дома, возле ресторана. И я могу назвать э, о, около 20 проблем, которые э, нужно решать. Но не политикой это решается, это решается тяжелой ежедневной работой. Геннадий Михайлович, а вы решите эти вопросы главному двернику, как вы себя называете, все-таки... Как вас Ну, Как вас Анатолий Епифанов, вам нужно на кого-то спираться, но 24 мандата, это все-таки мандаты родного города, это за мало. Вот я же, еще, Оля, е, вот я же и говорю, для вас будет принципиально если за решение хозяйственного вопроса проголосуют 24 депутата из партии ⁇ Элитного места ⁇ 9 из...